Всем большой привет! 29 марта на календаре. За бортом температура плюс 10 градусов, солнце сегодня целый день было, ветер. И посмотрите, какие изменения у нас на реке. Это вот солнышко у нас на горизонте. Посмотрите, что стало с рекой. Если вчера здесь на реке было просто море воды, то сегодня лед поднялся и на реке стало совершенно сухо. Красота! Лед поднялся хорошо, вода вся сверху ушла в лунки или там в перекаты куда. Естественно, у нас вот луночки не замерзшие, чистые луночки. Сегодня у нас Джесси, помощница, взяли с собой Джесси на прогулку. И сегодня у нас будет в ролике таинственный оператор, который не хочет, чтобы его лицо светилось на экране, но который мне поможет в съемке. Так что сегодня попробуем снять со стороны. Надежда на сегодняшние продольники есть. Почему? Потому что говорил с мужиками, с рыбаками, которые рыбачат. Вчера у них так же, как и у меня, не ловилось. Сегодня с утра кто 2, кто 3 килограмма поймал на удочку. А у меня продольники поставлены, так что я так думаю, без улова мы сегодня не останемся. Так, время терять не будем, времени у нас и так мало уже до темноты. Если что, конечно, взял фонарики. Посмотрим, что у нас попало на продольники. На удочку сегодня, наверное, уже не успеем и не будем тратить время. Проверим продольнички. Я так думаю, они должны сработать. Погнали! Ну, таинственным оператором сегодня, думаю, рыбалка будет удачной. Эту камеру пока не включаем, но если что-то будет тяжеленькое, сделаем, конечно же, исключение. Так, ну что, Джесси, есть там что-нибудь у нас? Нет на нашем продольнике новом, который мы вчера закинули. Здесь даже нет продольника. Здесь мы просто переставили палку, которая там была. Ну ладно, сегодня сюда уже ничего не будем. Налима нету, здесь только просто один малек. Завтра сюда обязательно закинем продольник. Вот он, здесь у нас точно есть продольники. Продольник. Очень точно. Вот здесь, наверное, что-нибудь у нас уже точно будет, потому что здесь у нас так. Ну, крупного зверя здесь точно ничего нет. Но что-то не крупное, что-то сопливое. Вот такое сопливое и ершивое у нас есть сегодня. Ёрш 1, ёрш 2. Ну, начало есть. Козлы немножко спутали, но крупной рыбы нет. Вот какой здоровый червяк, его никто не съел. Так что меняем червей, насаживаем новых, немножко распутаем и идем проверять дальше. Думаю, дальнейшая проверка будет немного интереснее. Хотя надежда была, здесь и глубина, и камни, и все. Ну, видать, рыба там, где ее не ищут. Посмотрим. Без труда не вынуть рыбку из пруда. Ну, Бог видит, трудимся мы капитально. Вот наживляем, насаживаем вот таких вот красивых подвижных червячков. Но здесь, походу, здесь рыбы нет. Если они не видят вот таких красивых вот червячков, шевелящихся. Ну ничего, скоро, очень скоро
так думаю, мы сегодня поклевки увидим. Вернее, не поклевка, это как сказать, на продольнике это не поклевка, это, ну, попавшаяся рыба, так скажем. Улов, да, таинственный оператор заговорил. Открывает карты. Ну что, поехали дальше? 2 ерша в нашем улове есть уже. На колени спокойно встать. Вчера так было не встать. О, здесь что-то небольшое есть, но это опять же, наверное, сопливые наши братья-ёршики. Крючок целый, вернее червяк целый, второй. Вот такой вот ёршик. Один единственный ёршик заглотил 2 крючка. Вот один крючок заглотил. Прожорливый ершишка. Вон какой здоровый крючок заглотил один. Вон. И вон 100% бы не сошел. И вот второй. А, с икрой. Вкусняшка. Барабука. Но пока без белой рыбы. Но с ершами. Так. Ну а дальше все как обычно. Наживляем, отпускаем. Воды нет, подсохло, хоть можно на коленях спокойно стоять. Вчера так бы не прокатило. Вчера на стульчике вот так вот воды было. Так. Что-то хуже, что-то лучше, но такой плюс с ветром и солнцем. Плюс 10. Солнце и ветер, это, конечно, не есть хорошо. Так, в чем болтаем? Пусто. Ничего, никого. Так. Ну, скажу вам точно, ёршик здесь есть. Вот он. Пакья-ерш. Пакья-ерш в переводе с коми это ёрш с икрой. А весенний ёрш с икрой это деликатес. Ну и все. Пока не густо. Но уже и не пусто. Сейчас мы здесь вытащим рыбину. Да, таинственный оператор. Рыба, рыба, рыба. Рыба есть. Есть рыба в этой луже. Походу это сиг. Что-то идет. Пока еще не знаю что, но все черви главное целые, но что-то идет. Может это кусок тряпки? Нет, это вот такой вот сижочек. Все. Вот такой вот сижочек. Заглотил до кишочек. Вот такая вот рыба-сиг. Как мы видим, заглотил капитально. Крючки-заглотыши, так что мы сейчас аккуратно снимем и, конечно же, отпустим его родную стихию. Да-да, так оно и будет. Даже что-то
Ёршик какой-то вроде бы есть. Нет. Есть сопливый. Вот он. Есть ершочек. Плюс один сопливый друг. Так, ну а вот эти наши 7 вставных удочек лучше снять, потому что это хорошо еще никто из крупной рыбы на них не попался, потому что любой язь, любой налим, даже любой хариус утащил бы давным-давно эти удочки. Но я так думаю, на 7 удочек ставим ставку. 4 ерша сидят. Смотрим. Раз. Ладно, потом отцепим. Облом. Черное, красное. 1-1. Два один. Не в нашу пользу. Так. Ну еще шанс один на проигрыш. И все, остальные должны быть это. О, 2-2. 2-2. Ну, здесь на 3 удочках должно быть 2 ерша. 3-2. Пока нормально. 3-2. Ну, если здесь или здесь будет ерш, 4-2. Все, мне можно ставить ставки. Угадал. 4 ерша. И у нас есть еще 7-я удочка. Пять-два. Аргентина, Ямайка. 5-2. В общем, 5 ершей, 2 холостых выстрела. Ершей убираем, удочки собираем, потому что любая поклевка крупной рыбы, налим, язь, хариус, удочки тю-тю, ля-ля, утонут под снег. У меня был как бы вариант просверливать во льду дырочки, чтобы вставлять туда. Ну, это надо целый коловорот, чтобы сверлить. Ладно, лунки есть. Как, если будет время, просто по луночкам пройдем с мормышечкой. Если есть рядом рыба, мы ее поймаем. А вот так вот без снега остальные удочки, это уже немножко не то. Все, сматываем удочками и идем проверять наши продольнички, которые мы поставили 7 штук на новом месте. Скоро мы увидим, где есть рыба на печоре. Так, ну вот наши новые 7 палочек, которые мы поставили вчера. И на них, конечно, здесь огромная надежда, потому что вот на тех 2 палках вчера был один сход, был один хариус, единственный, который клюнул. Здесь смотрел камеру, конечно, рыбы не увидел, но дно песочек, небольшие камушки, где-то пару палок, вот это, а вообще камушки вот идеальные, я так думаю. Ну, на 7 палках, опять же, делаю прогноз, 3 белые рыбки, наверное, есть. Смотрим. Сейчас по-быстрому все проверяем, по-быстрому, а потом уже под фонариком будем насаживать, потому что... Так, здесь у нас пусто. Здесь у нас пусто. Ладно, потом проверим. Одним кадром быстренько проверяем. Потому что темнеет на глазах. Фонарик я с собой взял. Потом мы это насаживать будем уже под фонариком по темноте. Так, здесь что-то у нас натяжечка какая-то есть. Что-то у нас есть. Похоже на хариуска. Да, это хариузок, это васек. Заглотил до кишок, мы его, конечно же, отпустим. Так, вот так вот. Ладно, поплавай, друг. Пока нам возиться с тобой некогда. Потом мы с тобой разберемся. Васьки нам нахрен не нужны. Так.
Протяжки нет. Небольшая есть. Может быть ёршик. Нет. Ничего интересного здесь нет точно. Отпускаем. Ну да. Надежда у меня, конечно, была, что здесь мы что-нибудь да поймаем интересненькое. Пока ничего интересного нет. Джесси, ну-ка, наколдуй нам на своем собачьем колдовстве что-нибудь. Так. Что-то небольшое вроде бы как есть. Походу опять это хорюзок. Нет, это сижок. Заглотил до кишок. Мы его, конечно же, тоже отпустим. И второй сижок. Вот таких вот два сижка. Отпускаем обратно. Такие сижки нам не дружки. Ну не тот размер, ну что поделать. Плавайте с Богом. Так. Два сижка это хорошо. Правда, только мелковато. Здесь у нас что? Здесь у нас ничего, только малек. Так. И вот осталось две крайние палочки. Эти две крайние палки рядом с кашкой, рядом с кормушками. Здесь запах идет туда вниз по течению. Ну, я так думаю, что-нибудь да возле кашки-то, наверное, должно попасться. Странно. Здесь никого. Удивительно. Ну, а здесь... что-то маленькое. Что-то очень маленькое. Но что-то есть. Скорее всего, это... Да, это же маленький сижок, которого мы, конечно же, опять отпустим. В общем, всю маленькую рыбу мы отпускаем обратно в родную стихию. Будем брать только крупную. Только где она? Ёрш крупный у нас. Будем питаться ершами. Как-то вот так. Так, сейчас мы это все наживляем, отпускаем. И у нас еще есть пару палочек, на которых тоже, конечно же, есть надежда. Пока не прощаемся. Так, ну давайте посмотрим, что у нас на наших палочках. Зимние палочки, они уже на этой зимой наловили немало рыбы. Здесь походу никого. Нет, здесь никого. Также будем снимать по-быстрому одним кадром, потому что темнеет. Заживлять. Будем снимать все одним кадром, потому что на улице темнеет. И пока еще что-нибудь видно. Вот это у нас третья палка рабочая. Помните, да, 3 азиа тут было. Сколько хорюзов уже. На него, конечно же, есть надежда, но не сегодня. Сегодня даже здесь пусто. Странно. Так, здесь вроде бы у нас еще тоже продольник. Смотрим. Ну, конечно, тут мы поставили продольники снизу, продольники сверху. Здесь пусто, но кто-то малька свистнул. Так, пока выключаемся, потому что здесь у нас без продольников, просто пустые крючки, вернее не пустые, они с мальками, но налима язя пока нету, навряд ли здесь что-нибудь будет.
на блюд цепляется. И натяжки нет, и рыбы нет. Тут не продольники, тут просто налимовые крючки. 100%, ну 99, что здесь ничего не попадется, но все равно почему-то оставляю на всякий случай. А вдруг, иногда очень редко, но это вдруг бывает. Блин, испугало. Облет цепляется, крючок большой. Но никто не дергает. Вот. Так. А вот здесь, я так думаю, какой-то маленький сижок или средний хорюзок, наверное, сидит. Это чисто мое мнение. Но то, что я думаю, это не факт. Никого. Здесь у нас уже пошла глубина. А на глубине сибирский пруд. Ёршик, походу. Ни ерша, ни шиша. Странно. Очень странно. Может здесь что-нибудь? Походу сегодня домой мы уйдем без улова. Не, здесь что-то маленькое есть. Очень маленькое. Вот такой вот фижочек, которого мы, конечно же, отпустим в родную стихию. Плавай, дружочек, сижочек. До размеров ты немножко не дотягиваешь. Гуляй, мой друг, гуляй. Так, ты иди гуляй, а малька не убивай. Малек здесь должен быть. Так, все, пошли дальше. Ах, если бы мечта моя была. Разрешенный размер сега 30 сантиметров. Ну, они, как писали многие мои зрители на канале, а вроде бы Хариус до 28-то не дотягивает. Ну, то есть они по экрану телевизора смотрят рулеткой, получается. Ну, скорее всего, у них телевизор маленький или монитор смартфона маленький, потому что меньше разрешенного размера мы, конечно же, не берем. Все отпускаем с минимальными повреждениями, как и полагается. Мы не браконьеры, мы делаем все по закону. Заглотила рыба до желудка, мы аккуратно снимаем крючок. Ну, с частью кишков бывает, там кишки, жабры. Ну, стараемся как можно меньше повреждать и аккуратненько отпускаем обратно в родную стихию. Да-да-да. Только так, по-другому никак. Не я придумал эти законы. Так. Рекламная пауза, устал. Поехали дальше. Ой, ну как вы думаете, поймаем мы достойные, разрешенные, нет? Здесь никого. Таинственный оператор, не отставайте, пожалуйста. А то скоро стемнеет, и мы не увидим наш улов, который, ну-ка, да ладно, что-то есть, что ли? Так, вроде бы мизерная натяжка, нет, показалось, нету, тоже ничего нету.
Есть рыбы нет. Ну, все равно проверить было надо. Рыбы нет. Но рыба обязательно будет. Рано или поздно. Так что надо быть готовым. Так, что здесь у нас? Никого. Что? Никого. Ёршик только там и все. Так что надо быть у нас готовым к этой рыбы. О, вот эту палку уже надо представлять. Ну, уже мотыляет. Вот она. Опа-на, вот такая здоровая майна уже зимняя у нас. Размыла ее. Здесь уже вот опасно находиться. Так что завтра мы ее, наверное, переставим куда-нибудь ближе к берегу. Или к левому, или к правому. Тем более никого здесь нет. Один крючок пустой. И вот осталось у нас 2 палочки. 2 палки. Неужели мы сегодня домой приедем только с ершами? Ёшкин кот. Ну давай хотя бы одного хариуса достойного или язя. Что-то нам только не кондицию сегодня рыбный бог дает. Здесь пусто. И осталась последняя палка. Или здесь, или нигде. Петр Павел, рыбный бог, дай нам рыбки на пирог, как говорит Иван Григорьевич. Да. Там-тарам-тарам-там. Так, все-таки, наверное, там самое рыбное место возле берега. Ага, сегодня уже темно. Переставлять сегодня не буду, наверное, ничего. Ну а завтра надо будет приехать. И пока есть лед, пока есть возможность находиться на льду Печоры, будем искать, будем ловить. И дай бог, что-нибудь да найдем. Пока рыбачим. Я так думаю, день-два, а может и 3 у нас получится это дело. Ну а на сегодня все. Сколько у нас там в улове? Десяток ершей. И то рыба. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Сегодня мы были с таинственным оператором, который... Ну я думал, мы сейчас наловим. Ну, не получилось. Еще не вечер. Еще весна. Лед еще стоит, так что до закрытия мы еще порыбачим. До новых встреч на канале Коми Рыбак. Увидимся.